Итак, здравствуйте, дорогие наши подписчики, ученики, слушатели. Мы вас с учителем Сатья Нарайана Найком приветствуем на очередном видео-включении от нашей школы Сатья Нарайана Найк Practice School of Shastri Jyotisha. И сегодня мы с вами поговорим, дорогие мои, о Васту. Что же такое Васту, о чем эта наука и, самый главный вопрос, чем она может помочь человеку в реальной жизни. So, my teacher, first of all, I think we need to explain what is Vastu. Okay. First thing is, welcome to everybody. It is good afternoon, good morning, and good night, whatever it is, right? According to the time, you take it. Учитель первоначально всех приветствует. Для кого-то это доброе утро, для кого-то добрый день, для кого-то добрый вечер. The word Vastu means living in a house. Слово Васту, оно означает проживание в доме. It's a place where people live. It's called Vastu. Да, и, соответственно, именно то место, где люди живут, оно и называется Васту. Simply a word Vastu does not give any meaning. Вот. Simply Vastu means it's a place of living. That's all. Да, то есть, проще говоря, это Васту означает место проживания. Then it's a Vastu Shastra, the science of living in a place. И, соответственно, когда мы говорим о Васту Шастра, это подразумевается какие-то признаки проживания человека в определенном месте. The science means the rules, regulations. И сами по себе эти признаки, это значит, что мы говорим о каких-то правилах, которые нужно руководствоваться при проживании. All these things turn out to be, this is all what is called as Vastu. That is to know the state place, the structure, then your code of conduct, everything. Then it is, and how your birth has taken place, what is your star, what is your sign, everything comes into picture. Based on that, you will have to select a place where to live. Да, и, соответственно, на основании вашей даты рождения, вашего гороскопа, вашей накшатры рождения, которая является главной, выбирается место рождения, которое подходит вам больше всего. Basically, this Shastra was explained by Parvati. Базово вообще изначально Васту было объяснено богиней Парвати. Saraswati Amsha. Saraswati Amsha. Это называется Сарасвати Амша. Saraswati Amsha. Saraswati's Amsha. That is, it is the Parvati's, the other what you call it, Swarupa, other avatar of Parvati is Saraswati. И Сарасвати это никто иная, как просто еще один аватар богини Парвати. So that Saraswati has taught this to Narada. И Сарасвати обучила этой науке Нараду. And there are many granthas. That is books on astrology, on Vastu. But существует много книг по поводу Васту. all those shastras are for to have plan, city plan, town plan, or country plan. For that it is there, all the shastras. И, соответственно, все эти шастры, они предназначены для того, чтобы иметь правильный план города, план страны, план какого-то строения. Like, history, everywhere. In history, everywhere across, about, say about 1,000 years back, only kings were there. We were not having this political, only ministers or president was not there. Only kings were ruling almost all the places, right? И если мы обратимся к истории, то в древние времена ранее управляли государствами только короли. То есть не было никаких президентов или премьер-министров. And every king used to try to go and capture other kingdom. И в те времена один какой-нибудь король пытался завоевать других королей.
So they were all invaders. They used to go to some other countries and invade. Да, и, соответственно, все эти короли, они вторгались в чужие земли, то есть они были захватчиками. So to protect from the enemies, the forts were built, fort. И, соответственно, для того, чтобы защититься от рабов, строились форты и крепости. And in that fort, they used to construct a secret rooms, and then where to keep the ammunitions, then how to escape. They used to do all this is planned very well. Да, и, соответственно, в этих фортах и крепостях очень была хорошая планировка, и все рассчитывалось, где хранить амуницию, где делать тайные ходы для того, чтобы сбежать. То есть все было очень четко спланировано. So where to keep what, all these things, where to keep what, if we keep it, what energy will come there, all these things were studied, right? И, соответственно, где хранить воду, то есть все эти вещи, они очень хорошо продумывались, изучались. Even today, in Sanskrit Granthas, it is not about individual house. It is about the city, or it is about the temple. It is not about the house. Даже сегодня в современном понимании этого слова санскрита значение имеет именно город или крепость, но не индивидуальный дом. In the Shastra, because the directions are there, every planet has got a direction. Every planet has got a direction. И, соответственно, в шастрах вот говорится о том, что каждая планета имеет направление. When you say a planet, right, that Когда means мы- you are relating to Jyotisha. When you say planet, you are relating to Jyotisha. И вот, When you say planet, yes, when you say planet are there in Vastu, in every direction has got a planet. That Yes. means the Vastu is related to ultimately, because planet is the Graha, means it is automatically Jyotisha comes into picture. да, и когда мы вот у вас говорим, что определенная планета находится в этом направлении, автоматически Джьотиш выходит на сцену. Окей? So when the planet is afflicting in the chart, and then you are getting troubles, or when you are getting good things, then the planet is responsible. Therefore, the same directional planet also should affect the place where you are living. И, соответственно, когда мы в натальной карте говорим то, что планета влияет на определенную сферу жизни человека, хорошо или плохо, то же самое происходит и в Васту. Когда мы говорим про какую-то планету, то она либо помогает, либо негативно влияет на вашу жизнь. The planets affecting you in Dasha, Bhukti, everything, you have remedies, you can do some remedies, but you are not seeing them. But planet effect, you are not seeing the planet. You don't know where they are sitting. Here we know this particular direction belongs to this particular planet. И, соответственно, когда у нас планета в натальной карте влияет на человека, мы используем коррективные средства для того, чтобы улучшить свою жизнь. Но мы не знаем, где конкретно находится эта планета. А когда мы говорим про Васту, то мы конкретно знаем, где каждая планета находится. So when the particular direction is meant for a particular planet, in that particular place, if the negative energies are there, that means that planet will not be giving good results. И, соответственно, когда мы знаем о том, что эта конкретная планета дает нам какие-то негативные результаты, мы знаем, где она находится конкретно в здании. Therefore, when you are doing a remedy, suppose there is something bad happening to you, it is not only because мы, например, делаем какие-то коррективные средства, потому что эта планета делает что-то плохое в вашей жизни. the bad is not happening just because of your dasha or your planet, your chart. It is also happening because of the Vastu lords where they are sitting. They are also getting afflicted. И, соответственно, эта негативность, она не связана не только с вашей натальной картой, но также и с положением управителя этой планеты в Васту, то есть где конкретно он находится в вашем жилище. Suppose you are running a bad dasha. К примеру, у вас идет плохая даша, то есть плохой период. And in that dasha, if you put a prashna, should I go for a house or not? That will tell you whether you are going to get a good house or a bad house. И, соответственно, в этот конкретный момент мы можем составить прашну и узнать, стоит ли нам сейчас покупать дом или нет. И прашна покажет, получим ли мы хороший дом или плохой дом. But people do not know how to put that prashna. One. Но первое, о чем люди не знают, это как составить прашну. Even if you put prashna, Но даже если они составят прашну,
If I tell Sergey, please don't go to that house, it is not good. So what happened? Because your dasha power is more, so it will trouble you, it will drag you, you will ignore me and drag you to the same place where it will give trouble. И, соответственно, допустим, если учитель составит мне прашку и скажет, что мне не нужно сейчас переезжать в новый дом, но из-за того, что у меня влияние управителя моего периода в моей натальной карте более сильное, я проигнорирую рекомендацию учителя и все равно перееду в новое жилище для того, чтобы получить еще больше проблем. So you come back to me and say, oh, this is a problem, again I'm facing this problem, finance problem, is so much problem is that. Then I'll say, why do you change that house? But what is the remedy now? Then what you do, I'll say, I'll give astrological remedy because I'm an astrologer, like you, but it will not be sufficient. You need a Vastu remedy. Then you go to a Vastu person. That will say, oh, this is not right, that is not right, this is not right. But basically, your dasha is also root and the direction also where he is sitting, there will be some problems in there. That can be found out by Prashna also. That can also be. You need not go to the house. You can sit in their place and then find out what is the problem in that house. That also you can find out. But to that extent, it is an advanced course. But for a beginning course, you have to go to the place and examine what is the problem there. И, So for that, соответственно, учитель, например, говорит о том, что вот я приду и начну ему говорить, что вот у меня опять проблемы, и учитель сможет мне дать какие-то коррективные средства в связи с моей натальной картой. Но также нужно будет еще идти к васту-специалисту для того, чтобы он дал конкретно для конкретного места какие-то корректирующие средства. Но учитель говорит о том, что на продвинутом уровне понимания васту мы можем все это делать прямо по карте Прашни, то есть нам не нужно ходить и смотреть конкретное место. Но это продвинутый уровень. На базовом уровне мы обязательно должны изучить конкретное место человека и после этого делать какие-то коррекции. so for example, it's all vibrations. It's all vibrations. Почему это так? Потому что все есть вибрация. Right. Now, suppose I tell you, yes, I am the Saturn sitting in the western side, right? Okay. Например, я нахожусь в западном направлении. I should give you good energy, but now in front of you, if there is an article which I don't like it, then what happened? I will not be giving you good energy. Допустим, я должен, Сатурн сижу вот в западном направлении, я, по идее, должен дать тебе хорошую энергию, но на моем пути стоит какой-то предмет, который я не люблю, который мне неприятен, и поэтому хорошую энергию я давать тебе не буду. Right? Then what happens? Suppose the internet goes away. I will not be able to communicate with you. Или, например, интернет исчезнет, и я не буду способен с вами разговаривать. That is the communication. That what I am seeing you, if I am not able to see, what can I tell? Therefore, that internet problem, that is some other interference. That also you should see. Positive comes there, a vibration. What is vibration? Я не смогу с вами общаться и видеть вас. И что происходит? Значит, есть тоже какое-то вмешательство, которое не позволяет нам это делать с точки зрения вас. So what is the energy that is coming in between us? That we have to see. Right? И, соответственно, что это за энергии? Это те энергии, которые стоят между нами и на которые мы должны обращать внимание. Yeah, for that, there are certain prescriptions. Suppose a particular door or the height is not according to the prescribed height, then there is a problem. Да, и, например, что может происходить? Что конкретно какая-то дверь, она, например, не вписывается в идеальное положение дома. The number of doors, because number of doors is calculated because energy flow. Да, и это даже не одна дверь, а именно в целом совокупность всех дверей, потому что они нам показывают, как течет энергия в доме. So that energy will have a specific way of traveling. So if it is one more door, it gets disturbed. Да, и, соответственно, вот это вот течение энергии, оно имеет определенную гармонию. И если, например, появляется больше дверей, чем нужно для гармоничного движения этих энергий, то возникает проблема. When there is 90 degrees, all the way through 90 degrees, all the way 90 degrees, exactly 90, that is a square of 90 degrees. Соответственно, также должен быть полностью четкий квадрат с углами 90 градусов. Yeah, if it is not 90 degrees, there will be a problem. Если эти углы не будут иметь 90 градусов, также возникает проблема. So what happened? We have got eight directions. 8 directions.
Да, у 4 нас plus. есть 8 направлений. East, Восток, east, south, юг, east, southeast, юго-восток, south, юг, southwest, юго-запад, right? Then northwest, северо-запад, north, север, northeast, северо-восток, totally 8. and west. Right? You forgot to mention west. И Yes, юго-запад. yes, west and then northwest and then okay. So west, that is eight directions. Да, то есть In всего this 8 направлений. So when you put this thing, all those things will cross in a particular level, right? Isn't it? Да, и, All. соответственно, все эти вещи, они будут пересекаться на определенном уровне. If you put a line, then all will join in a particular place. That Да, и, center. соответственно, если мы нарисуем линии между ними, то они все будут пересекаться в определенном месте, в центре. That is the center of gravity. И это центральная гравитация. That is where we call it as Ketu. Это то место, которое мы называем как кету. Center of gravity. But that Ketu will be basically in northeast. Но базово вообще кету будет на северо-востоке. Because Ketu's place, that is Brahmasthana. Ketu's place is that center. Да, но вообще в целом место кету это в центре. Right. Similarly, the direction, whatever the direction now given in the books, there is confusion for them. It is not right. Да, и, соответственно, вот те направления, которые даны в книгах, они неправильные, поэтому это приводит к противоречиям. So what is prescribed for a land about the square and about the depth, that is slope, everything is for the land, not for the Вот house. все вот эти описания касательно формы квадрат или эллипс или круг и так далее, все это дано для Земли. So you should have the doors and the windows where the positive energy coming from. И поэтому нам нужно иметь двери и окна в тех местах, откуда будет приходить к нам позитивная энергия. Unless you know the original Parashara Shastra, you will not be able to identify which is negative energy, which is the positive energy. Therefore, astrology. До тех пор, пока вы не будете знать оригинальную астрологию Парашара, вы не сможете определить, откуда и каким образом будет приходить эта положительная энергия. Поэтому астрология выходит также на передний план в отношении вас. If you understand it, then you have got special, what you call it as energy levels like Gulika. И, соответственно, когда вы это понимаете, то на поверхность выходит позитивная энергия, которая называется гулька. That plays important role in Vastu. Эта энергия, она имеет очень важное значение именно в васту. We have a special Prashna Shastra for it, where you put these cowries, seashells, cowries, you call it cowries, seashells. Да, и соответственно, seashells, cowries. Yes, I understand. И, соответственно, вот в Прашне есть специальные такие ракушки для этого. And find out whether dosha is there or not. И с помощью них мы можем понять, есть ли там доша, то есть повреждение или нет. After that, what we do, it is not simply, suppose if very bad, too very bad, then only we ask for destruction and then construction. Otherwise, if it is not bad, smaller remedies, just changing certain things, small things, you can get back the energies. When you get back the energies, если дело совсем плохо с этим зданием, то тут ничего не остается, кроме как полного разрушения и новой постройки. Но если речь идет о небольших каких-то негативных влияниях, то все это можно сделать с помощью коррективных средств. So only giving a remedy for Vastu doesn't work, because you have to see Dasha Bhukti. There also remedy should be done. Because this is also... Просто коррективные средства только в отношении васту, они не будут иметь полноценный эффект, потому что обязательно нужно смотреть еще период и подпериод по натальной карте, которые сейчас идут у человека. In Jyotisha, Vastu also comes into picture. И, соответственно, Джотиш васту также выходит на поверхность. It is not separate, as people, Krishnamurti Paddhati, it's a Paddhati, it's a style.
Vastu is also a tool to understand the jataka of the person. By seeing the house, you can tell what is the problem going on. So Да, и, that is like соответственно, studying. васту нельзя разделять джойтиш, потому что это всего лишь дополнительный инструмент для идентификации проблемных зон в жизни человека. So that is how it is being. That is how you have to study through the vastu, studying the problem, then identifying the problem in the Jyotisha, then giving a right remedy in both for the both. That is exact what is called right vastu. Да, и, Otherwise, simply you are- идентифицировать проблему по васту, потом идентифицировать проблему в натальной карте человека и дать коррективные методы и с одной точки зрения, и с другой с точки зрения, это и называется правильным васту. because otherwise, because you don't know karma siddhanta you should know first. То есть первое, что нужно знать, это карма сиддханта. That is related to astrology. That is what? Related to astrology. Она связана с астрологией. If you are suffering, if you got a child, because the time has come, you got a child. Though you didn't want to have a child, you got it. И, например, у человека родился ребенок. Почему он родился? Потому что пришло время. И даже независимо от того, хочешь ты ребенка или нет, время пришло, и он родился. Because I told you, not to have child now, but still you got it. Why? It is not in your hands. It is not in your hands. That is right. That is the fate. So that is it. Почему так происходит? Потому что это судьба. Даже если человеку сказать, что время лучше сейчас не заводить ребенка, а он все равно приходит. Почему? Потому что так положено. Because I knew this going to happen, I warned you not to do it. But it happened. Because it is beyond our capacity. It happens. That's exactly. That means, then what happens now? Now what happens? It will take you to some other place. It will take you to somewhere. Because to have suffering, if you change the house, you have to be now careful about changing the house. Because now, if you change the house, you should be very careful now. Because this happened, it happened against your wish, something will go wrong. So we should be very careful, now controlling. Now what you have to do? If suppose you go to a new house, then you have to see where the problem is there, then you have to remedy there, then also remedy to yourself. Да, и, соответственно, вот когда подобные вещи происходят, то есть нужно очень осторожно подбирать новые места жительства. То есть нужно вначале все рассмотреть, идентифицировать какие-то негативные влияния, сделать коррективные средства, и только после этого переезжать в новый дом. Therefore, it is not simply Vastu which is going to give you, unless he should also have good period running. Then only Vastu remedies also will work. And it is a combined Shastra. Not only Vastu, along with that, we'll have to teach something about the astrology. Then you should see the chart. By seeing the chart where the doshas you should identify, then go there. Then that is second part. Higher level is by seeing, going for the Vastu through astrology. First thing is, go to the place and study how to study. Those things will be taught here. Those works will be taught here, mostly with simple remedies. All the simple remedies, not to go for big. You construct a door, you remove the door and you destruct everything and no, that is not the method. You should give what best energy, how it should be flown. Small things. И, соответственно, учитель говорит о том, что вот на базовом уровне мы будем на вас изучать как раз само здание, будем подбирать простые коррективные средства. То есть речь здесь не будет идти о том, чтобы полностью снести все здание и построить новое, а именно как максимально улучшить качество энергии жизни в этом жилище. So, for example, Пример. You are in a house now, isn't it? Например, я вот в доме сейчас. Yes. You are in a house. That kitchen is to your left now. Kitchen is behind me. Behind me, exactly. To behind me, just left. Because why? How do you tell? Because there is a Ganapati there. Да, то есть и учитель говорит, вот, например, кухня находится за мной, то есть влево мне нужно повернуться. Я говорю, да, за мной. Почему я так сказал? Потому что вот там Ганеша сзади у меня. And it is exactly, the door comes to your left side, you have to enter here. Yes. My teacher, you switch off the microphone. Yeah, now. Okay. There is some problem, somebody is calling, okay. Okay. Yes. Now that is why what we have to do is, these are the things which can tell there. Ganapati means Ketu, then like that we will tell many things. So what will be going to happen? All these things we can teach in Vastu
И, That is соответственно, where вот, Ганеша представляет кету, и только на основе этого можно уже очень много сказать про дом человека. И именно подобному подходу к васту мы и будем с вами заниматься на обучении на нашем курсе васту. so that means you can tell approximately where the kitchen is there, where this thing is there, how it's the problem И is there. вот в связи с этими вещами можем сказать, где примерно кухня находится, где какие-то еще вещи находятся, что произойдет примерно. There is a small between kitchen and the opposite side, there will be a small lane like that. You in your place, there will be a small place after kitchen door. After kitchen door, yes, there is also small corridor. A corridor. So that's exactly. This exactly we can tell all these things. Where from where we telling? Учитель говорит о том, что там рядом с кухней какое-то маленькое еще помещение. Да, я говорю, там маленький коридор. This sort of thing we'll be teaching in Vastu. Our Vastu is totally different from. Соответственно, вот этим всем вещам мы будем обучать на нашем курсе васту. И наш васту, он конкретно отличается от общепринятого васту. So this is how we will it will cover the prashna, Vastu prashna, then Vastu, then what ground Vastu, then it will cover the building Vastu, where to kept, where which place what is to be done, then what is the items used to be kept there, what is not to be kept, all these things will be taught. И, соответственно, мы изучим васту прашну, мы изучим васту строения, мы изучим васту предметов, то есть что можно хранить, чего нельзя хранить. Then how to do some remedies for themselves. И, соответственно, также мы изучим коррективные средства, которые можем сделать для себя. All these things will be covered in this Jyotisha. This is called Nadi Vastu. И все это будет изучено на нашем курсе, который называется Нади Васту. There you will get the classical Vastu, whatever it is written in the books, that also be taken into consideration, then planetary combinations. Then also the fundamental thing is we will have to superimpose the Rashis properly. Да, и, соответственно, мы классический васту, естественно, как все это применяется, и самое главное, что мы изучим правильный подход к раши в васту. Your nakshatra, your rashi, your lagna, your running dasha, ваша раши, ваша лагна, ваша текущая даша или период. Everything is important. All this имеет очень большое значение. Therefore, when we start a Vastu class, the fundamental Vastu class will be different and the advanced Vastu class. 2 classes will be there. Да, и, соответственно, когда мы будем изучать васту, у нас будет 2 ступени, то есть базовый курс и фундаментальный курс, продвинутый. So that's why we'll be continuing it. Okay. Okay, and I think we need to answer one more question. Who can learn Vastu? Because very often people ask question, can I learn Vastu or can I learn Jyotish? It is not a big thing. Everybody can learn. Everybody can learn Vastu. Everybody can learn Vastu. There is no restriction. But only thing is whether the time is good or if there is any remedies to be done, you do the remedies and start doing it. That you have to see but we will see the horoscope. Then we say, yes, this remedy you have to do it. Then you can learn. И, соответственно, вот я задал вопрос учителю, потому что он часто задается, и мне, могу ли я изучать васту или джойтиш? И учитель говорит, что и кто может его изучать? Все могут изучать васту, единственное, что нужно всегда рассмотреть карту, если есть какие-то препятствия, то нужно сделать небольшие коррективные средства, и процесс обучения этой науки, он будет идти еще лучше, то есть максимально эффективно. Right? So that means, see, now in my house, the work is remodification is going on, right? И вот сейчас учитель говорит, что в его доме идет ремонт, модификация. During that period, we are talking about Vastu. И именно в этот период мы говорим о васту. Right. So that is how it's all energy levels. When we teach, it is not simply a subject. We will be transferring those energies to you. That is why our astrology is different. When I teach astrology also, along with the teaching, some of the energies, Gurukul energies, that will also coming to you. Similarly, when you learn Vastu here, we will also be transferring certain energies which has been coming from the traditional way. That energy also will come to you. Not that I am saying or something like that, because I am teaching, that comes through me.
because I И, am only a child. соответственно, учитель говорит о том, что вот и когда он астрологии обучает, и когда он обучает васту, то автоматически вот эти энергетические уровни через учителя, он является просто как трансформатором и передатчиком этой энергии, переходит его ученикам. But you have to learn first Jyotisha, that is your Parashara Jyotisha with us, because Parashara Jyotisha, what you have learned or what you are being taught is totally different from what we are going to teach. Right? И, соответственно, учитель также говорит о том, что прежде чем приступать к изучению васту, вы должны изучить базовые вещи по астрологии Парашара с нами, потому что все, что вы изучали где-то в другом месте, оно кардинально отличается от того, чему мы обучаем. There is at least the primary astrology. Primary astrology, what we have started, the beginning course is that beginner's course, if you do, then it will be easy to understand Vastu. Vastu cannot be. Учитель говорит о том, что как минимум вот этот базовый начальный курс астрологии, который мы сейчас в нашей школе запускаем, и он идет, и к нему можно присоединиться, нужен для того, чтобы с легкостью понимать васту. Therefore, we'll be taking time because first batch is going on. We'll be taking, you can, if you still time is there, you can join there. Then you can take, those who want to learn Jyotish, Vastu also should join there. Then we'll be taking the class after that, right? After 3 months, we'll be starting the Vastu classes. Then you'll be eligible to join that course. Да, и, соответственно, учитель говорит о том, что сейчас можно еще присоединиться, те, кто планирует изучать васту в нашей школе. В обязательном порядке необходимо пройти наш курс для того, чтобы понимать васту, который будет обучать учитель. И примерно месяца через 3, как раз все желающие, кто захочет изучать васту, смогут это сделать в нашей школе, но обязательно условие – это прохождение курса астрологии Jyotish. Otherwise, you'll have to join the second batch of primary astrology, then join again Vastu. So it will be delayed. Или у вас, то есть у вас есть возможность сейчас еще присоединиться к тому текущему курсу астрологии, либо присоединиться ко второму потоку базового курса астрологии, и потом впоследствии также присоединиться к курсу Васту. So that is no option is left to you. If you want to join the present course, you can join. Nothing is missing. Again, I'll one repetition, no problem. But you can come, join it. Then go further. When we start, after 3 months, when we start 2 months, when we start the Vastu course, then you will be eligible there, right? И, соответственно, вот вы сейчас имеете полное право еще присоединиться к текущему курсу. Те уроки, которые мы прошли, вы сможете посмотреть в записи, либо присоединиться уже к следующему курсу. И вот все те, кто пройдет базовый курс астрологии Парашара в нашей школе, будут иметь возможность обучаться Васту. Иначе доступ к курсу Васту будет закрыт, так как вы просто не сможете его понять. What is next? What is next? I think for today is enough. We have a very good job done. Okay, thank you. Okay, bye. Да, и всех мы благодарим с учителем и увидимся с вами обязательно в следующих наших выпусках.